За что ты сражаешься? Трепещет от моей ярости! Пелена кошмара спала. Я наконец возвращаюсь. Долгий сон. Ухожу в далекую чащу, чтобы однажды послужить лесу вновь. Теперь ты в моей роще, друг. Моя королева. Я помогу этим душам пережить зиму и возродиться весной. Чего бы это ни стоило. Клянусь, королева. Клянусь. Отдыхай. Приятных снов. Это засуха. Все длится и длится. Вот. Вот. Знаю, этого мало. Другого пути нет. Соберите из рощи все. До последней капли. Нет. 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 Это моя роща. Я не дам ее сгубить. Аралон. Мы тебе не враги. Любой, кто угрожает моей роще, мой враг! Я дал клятву! Королева... Все это время я верил, что ты спасешь нас. А теперь... Ты отдаешь мою рощу на разорение? Зачем? Арденвельд умирает. Увы, это так. Королева созвала дикую охоту. Мы опустошили твою рощу, чтобы выжили другие. Пожертвуй одной душой ради спасения всего леса. Или сдержи свою клятву. У тебя чистое сердце. Я приму твой выбор.
Послужи лесу в последний раз. Мы тебя не забудем. Прости меня, друг. Я выйду на охоту, моя королева. Ради Арденвельда и тех душ, что мы еще можем спасти. Клянусь. Клянусь. Я служу королеве. Лес переживет любую беду. Делай, что должно. За Арденвельд. Что такое? Еще увидимся. Моя королева. Прости. Анима где-то рядом. Продолжим поиски. Неужели и мою рощу ждет такая участь? Мы уже близко. Где друсты могли спрятать столько анимы? Вряд ли они собирают аниму ради благой цели. Должно быть, они запасают аниму в сердце рощи. Но ведь оно так давно увяло. Возможно, именно мертвые рощи привлекли их в Арденвельд. Мы нужны этому лесу. Прощай! За что ты сражаешься? Делай, что должно. Лес переживет любую беду. За Арденвельд. А вот и друст. Очень крупный друст. Все миры будут принадлежать друстам. Путь расчищен. Скорее доберись до сердца рощи. Я служу королеве. Лес... Забери сердце! Мы задержим друстов! Только анимы! А что, если мы восстановим с ее помощью твою рощу? И мою! Рощи погибли, Нил. Нам нужно просто смириться с этим. Должен быть способ вернуть то, что мы потеряли. Или хотя бы облегчить боль. Они стали жертвой во имя Арденвельда. Лучшее, что мы можем теперь делать, сражаться за него. Тебе нужна помощь дикой охоты? Их слишком много! Защищайте сердце любой ценой! Тебя ни на секунду нельзя оставить! Идем скорее!
У нас много работы. Так, что тут у нас? Только попроси, и я помогу тебе взлететь в небо и обрушить магию на друстов. Я позабочусь об этих двоих. Спасибо, леди Лунная Ягода. Мы все... Ого! А теперь добавим блесток. Лучше. Я останусь следить за друстами, а ты лети назад, Калиот.